Сейчас звука нету. А сейчас звук есть? Сейчас, сейчас. Есть, да, спасибо большое. Повторюсь, всем привет. Аномальная жара нас покинула, слава богу. Вчера люди выходили по поводу света. Потому что люди сидят по 15-16 часов без света, пропадают продукты. А вы же при красно понимаете. Мне пишут, что это вышло. чему то заданию пошли устраивать якобы этот беспредел. То есть, если ты начинаешь себя защищать, все, ты становишься коллаборант, сепаратист, предатель и так далее и тому подобное. Ну, у меня нет слов, понимаете? А самое интересное, вчера было около 200 человек. А что у нас в Запорожье? 200 человек живет? Ну, меня там не было, соответственно, не 200, а 201. Понимаете? То есть у нас живет 201 человек. Да, Иван, Сразу, если бабушки вышли, бабушки, дедушки молодежь защищать свои права, они сразу пишут, что агент, якийсь агент. Почитала новости в ТикТоке тоже вышел мой клип. Есть кому не нравится, что Рустемовну выпустили под залог, начинают писать гадости. Ну, то да такое. Трогать начинают в комментариях наших ребят. У нас их два. С бородой. И два Сергея. за какого именно, не сказали. Ребят, смотрела «Багнет наций», очень интересная видео у них в заседания, кто смотрел по поводу фирмы, сами знаете какой. Я вам хочу сказать, мне видео понравилось. Да, всех неугодных, кто защищает людей, сразу становится неугодным. И еще хочу обратиться к военным ребятам, да, Которые нам и звонили, которым мы помогали. Что мне, женщины, которая с ребенком нужна ваша помощь. И ребятам, которые находятся в СИЗО, тоже нужна помощь. Не физическая скажу сразу, именно поддержка. Потому что могу перекрутить, как всегда, что я к чему-то там призываю. Вы же понимаете? Для них это раз, два и все. От этой же аномальной жары, представьте, то, что продукты пропадали, да, ни кондиционеры не работают, ни вентиляторы, ничего, понимаете? Вообще, прямо в смысле этого слова. А животные как страдают. И животные очень сильно страдают. Обязательно надо набирать животных. подкармливать животным, потому что мы на себя заработаем, а животных, к сожалению, нет. Как-то так. Мы подготовили такие интересные документы для защиты. И вы знаете, если я раньше, допустим, что-то где-то не понимала, допустим, у меня было время почитать уголовный кодекс и КБК, то я вам хочу сказать и советую тоже обучаться, уметь себя защищать. Все мы с вами издатни. Поэтому да, ребят забрали за правду. Громаду города Запорожья штурмуют еще с 2016 -го года. Ну вот видите, вот, э, в Кременчуге много людей. А у нас такое чувство, я же говорю, что в Запорожье живут вышло 200 человек, меня там не было, а так в Запорожье живут 201 человек. Я знаю, что людям сказали, что 26 или какого числа они там будут собираться, опять подумал, администрации. Я, соответственно, туда не пойду, потому что скажут, что это я организовала. Потому что пишут на ведоме особые. Ну, то есть, ну, цежак, что они пишут, понимаете? Я не одна борюсь нас очень много очень понимаете поэтому а, каждый если даже напишет или позвонит, да допустим еще раду правосудием по поводу меня ребят а, напишет документы и еще документы это уже будет мощнейшая поддержка понимаете одно дело пишет тут комментарии а другое дело, когда вы отправляете документы. Понимаете? Это совсем ну, разные с, с, слова словами. Мы прекрасно все понимаем. Надо свои слова отображать на документах. Тем самым, тем самым будет поддержка, огромная поддержка нам с ребятами. Поэтому некоторые начали Вот опять по поводу с кем куда-то пойти, там еще что-то. Ребят, а куда я должна пойти? Некоторые написали, вот ее обработали, то сюда. Запомните, меня никто не бил. Я немного успокоилась. А почему успокоилась? Потому что самое, знаете, что неприятно. Когда мы видим... Во Франции да, поднимали студентам тогда за обучение или еще что-то, как они объединялись. А у нас кто? Вот на последнее, на предпоследнее заседание у нас Сережа Величко была в один день. Прошла моя мама, прошла Вера, Валерий Петрович и еще две девчонки. И о чем говорить, Запорожье? О чем говорить? Вам тогда надо было помощь, когда надо было помощь, вы мне звонили и рано утром, и ночью, и поздно вечером. А когда? Стас, я не знаю, о ком вы говорите. А когда понадобилась помощь нам, э, так, Суксемовна, что пожелаете новым борцам системы? Какие ваши ошибки? Но ну, самое главное. А я считаю, что у меня ошибок нет. А, я могла себе позволить зайти в любое помещение. В любое помещение. Я понимаю, что на меня была постоянно полиция. Спасибо большое, Анна. Но полиция, да, и не только полиция, полиция, которая должна быть с народом, а, к сожалению, в случае, вот, в она очень показала, как она с народом, поэтому я не считаю, что у меня есть какие-то ошибки, единственная моя ошибка, может, знаете, это то, что, и то, я бы сказала, ошибка, как танк. Так вам скажу. Понимаете? Женщина, вы за мной следите? Я сейчас вызову полицию. Где кнопочка? <связано> <связано> ну, у нас много, ну, смотрите, у нас же не только много мужчин. по каким-то причинам, да, то у нас и женщины могли бы прийти, потянуться. Вы знаете, я хочу сказать, было бы желание. Было бы желание. А я смотрю, я смотрю, ну, особо не желание. Э, Ништяк, не буду я спрашивать. Это вы спросите, он прочитает комментарии. Если вы, в чем вы больше всего заинтересованы? людях. Это большой для меня урок. Я увидела, когда нам понадобится бананы... Я разочарована очень, очень, много в людях. Все прекрасно знали, да, что я не досыпала. Очень не досыпала. Я бывала даже за... Бывала... Этот... Ну, сам ей передашь. Очень бывало так, что забывала даже поесть. Поэтому он там кто-то написал. Матеатр не, не надо было его удалить, потому что это была как угроза, угроза в бывство. Не надо было его удалять. написали передайте привет Ирке Фарион. Вы поняли, да? Что это идет как угроза в бывство? ребята, когда начинают писать погрозы, я прошу медиаторов их не удалять. А я вам хочу сказать, а где устраивает? Вместо того, чтобы пойти, да, вот, даже наши пенсионеры, пойти все-таки людей поддержать по поводу, ну, ну, или людям отключать по 16 часов, это ненормально, по поводу света, люди у нас скуплялись на рынке. А у меня вопрос. А где вы будете продукты хранить? Поэтому еще раз обращусь к нашим ребятам, которые воюют. У меня, к сожалению, многие контакты остались на предыдущем телефоне с ребятами. Ребята, которые меня узнали, да, ребятам, которым я помогала, мои контакты есть в описании канала, чтобы со мной связаться, будем просить их ходатайствовать, да, чтобы они ушли как свидетелями в нашу сторону. К сожалению, тут на этом телефоне, да, на этом номере мало чего было. Да, не удаляй комментарии с угрозами, потому что там какой-то урод написал, передай привет вот этой, которая, которую застрелили, которая умерла, я сегодня читала, как ее там, Ирина Фарион. Это будет как доказательство того. Я понимаю, что полиция у нас не работает в отношении меня, когда идут погрозы убийством или изнасилованием малолетней дочери. Судьи с этого смеются. Ой, спасибо большое, скинешь мне потом, номер в описании есть. Судьи смеются, да, когда им говоришь за насилие. Но о чем говорить, если в прошлом году начальник дознания области, да, у которого я выиграла суд, я ему говорю, за насилие над женщинами, над детьми, он мне стоит в лицо смеется. Да, написали, что она умерла. Сегодня утром рано читала новости. Поэтому, ребята, о чем можно говорить, понимаете? Ну, э, Татьяна, ну вы все говорите, берегите себя, берегите дочь, берегите, берегите. Вы же понимаете, ну, берегите. Это меня сесть в какой-то подвал, спрятаться от всех и сидеть и не вылазит. Ну вот как, ребят, как берегите, если мне надо самоэлементарно элементарно вынести мусор или сходить в магазин и этот? Почему я должна показывать, что я их боюсь? Ну, ребят, ну вы сами должны тоже прекрасно это понимать. Поэтому я не собираюсь, не ходить скрываться. Почему я должна кого-то бояться? Я меня и там, если спрятаться, и там. Кому надо будет, достанет, понимаете? Ну, ну логически. Ну, я вам хочу сказать одно, там пишут, судья проплачен. Ну, я, допустим, не видела, что судье давали денег, но я прекрасно понимаю, судя того, что наши пацаны находятся в СИЗО, в санатории СИЗО, где была и я, мы же прекрасно понимаем, что дело шито белыми нитками. И мы прекрасно понимаем, я еще раз скажу, что... В клопотании еще до продолжения досудового расследования прокурор Швед сказал там такие слова интересные, что я и Величко это из-за нас типа они не могли они провести это судового расследования в течение двух месяцев потому что мы заважали. а сами заважали как? что мы писали клопотания, это заявы, то есть мы себя защищали, а он написал, что мы мешали. Ну не смешно. я в Украине, я в Республика Украины, Украина я республику, согласно 5 статье Конституции. Поэтому, а вы меня смотрите, да? Спасибо. Поэтому напоминаю, что Украина как была республика, так и я. Знаете, что самое интересное? Делала одному человеку документы, а пришла, пришло ему разрешение на выезд в миграционной службы, а там зазначено, что Республика Немеччина. И когда у меня же был дома обыск 14 мая, да, ну пришли неизвестные люди, пришли меня грабануть. И они нашли этот документ. Я говорю, так делайте копию, знаете. Они, а нет, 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 нам не надо. Князь, что за бред, как проходит чемпионат по скачкам на Украине? Как проходит? Никак. Поэтому я вам хочу сказать, бояться не надо. Ну, вы придурки пишете, Украина не республика. Ты конституцию открой. Открой конституцию, закапай глаза. Нет, сначала ты глаза закапай. Открой, открой конституцию, и там написано. Пятая статья. Украина е республика. Ну, я вообще, ну, я не понимаю, или там глухие, или слепые, или это пишет... Не знаю, как посадовая особая класс. Поэтому, ребят, надо держаться, надо не сдаваться. Выходить я буду стараться каждый день. И еще хочу сказать, что если я в эфире не появлюсь в течение двух дней, вы же сами понимаете, где я могу. Чтобы они что-то новое, не придумали. О, да, народ. А что самое интересное, вот они э, пишут да, всем, что мы хотим захватить власть. А как мы можем захватить власть, если власть и есть народ? Понимаете? Олег, конституция, республика, это, это для вас в прошлом. Откроет, открываем конституцию, читаем. Когда вы уже будете читать что-то. Если вы не читаете КПК, уголовный кодекс, да, там, допустим. Вы не знаете, кто такой человек, да, что вы имеете право действовать в правосубъектности людины, то Конституцию хотя бы почитайте. Достали уже. Ага, это точно. Алла, вы утописты. Это вы о себе? Ну, смотрите, у Сергея дело, когда на него напал в 2016 году судья. Длится 16-го да, 16 года 8 лет. Поэтому это точно Богдан, что они читают дезинформацию. Поэтому читаем Конституцию, живем сердцем, никому не желаем зла. Ждем сюрприз от меня, который я вам в дальнейшем покажу. И еще раз говорю ребятам сборных сил Украины, да, в описании контакт, ой, канала есть мои контакты. Это так. Всем хорошего дня и посмотрите обязательно ролик Багнета об нации, где он, они, у них сейчас судебные дебаты по поводу ТЦК. Алла! Вот у вас Первушина, только вы не Первушина, а Петрушина. Все, всем хорошего дня и еще у меня появился свой телеграм-канал, подписываемся на него. А что не хотели, когда меня задержали? Ну, телефон еще один хотели, что вы не знаете? Они что, не знают, куда за техника приходить? За хорошая техника, им же шифровало не надо, понимаете? Как-то так. Я извиняюсь, вы волосы, вы дочке волосы красите. Да, ребенок у меня красит волосы. Это ее решение. Поэтому я надеюсь, что это ближе к 15 лет, годам оно пройдет. И не забываем, что я еще свою вторую половинку сильного мужчину. Гадости мне писать не надо. Спасибо, Мария. Да, ребят, берегите друг друга. Люблю республику, республика Украина. И очень люблю свое Запорожье. В описании канала, в самом описании канала есть ссылка на мой телеграм. Поэтому, пожалуйста, пишем. Всем хорошего дня. На связи.